Всем привет! Давно не снимал видео. Что-то я решил левый привод снять. Весной его только снимал, посмотрел, что там стопор разбит, это все разбито. И сейчас никак не могу снять. Пришлось установить лебедку, зацепить за вагон, поставить распорку. И вот таким методом ее снимать. Опа, сорвалась. Сейчас. Сниматься он должен вместе с валом полностью. Ну, пока привод стоит на месте. И вместе с подшипником. Там я его хочу заварить, чтобы пропал стук. Вот все. Слетел левый привод. Так вот за лебедку зацепили. Распорку поставили доску. Больше никак я его не мог никак снять. Объясню, в чем причина. Сейчас перчатку одену. Левый привод болтается на валу. Это у многих внедорожников такая причина есть. Вот она. Отсюда кольцо уже там заржавело по ходу дела. Его уже не снимешь. И ничего не сделаешь. И когда при трогании он этот щелчок такой тык-тык. Вот он. Газ резко даешь, тоже щелкает. Другие его не слышат, но я его слышу когда. Вот этот вал кусочек, так, сантиметров 35, стоит 10 тысяч. И граната, если оригинал брать, тоже я не знаю. Ну, очень дорого стоит. Я не интересовался даже. Поэтому вышел к такому мнению, чтобы такого стука не было. Сейчас снять здесь фаску и заварить. И аккуратно это все обточить. Здесь, конечно, должен стоять сальник. Сальник он стоит, но он уже функции свои не выполняет. Но есть еще внутренний сальник, вот здесь. Он масло это уже не пропускает. Получается, по наружке сальника уже хана. Так что ничего страшного. Здесь стоит подшипник. Я думал, этот подшипник разбил и купил его весной. И подшипник не смог снять. Там все разбирать надо. Это, короче, полная труба. Передний мост надо снимать. Сейчас вот снимаю фаску и обвариваю, и обтачу, и ставлю на место. Ну и посмотрим, что будет потом. Будет ли этот щелчок появляться или нет. Вот так вот снял я фаску. Получилось нормально, без... Как она называется? Без токарного станка, чисто болгаркой. Поставил вот такой широкий круг и бочком прорезал. Ну что, сейчас прихватываю и буду обваривать. Прихватил в нескольких местах. Сейчас переворачиваю, ставлю горизонтально и начинаю варить. Ну, короче, с переменным успехом. Где-то насрал, где-то наварил, где-то как-то так. Но привод не болтается, факт в том. Сейчас обтачиваю и ставим на место. Заварилось вроде хорошо. Теперь не люфтит, не стучит. Надеюсь, на этом стук исчезнет. Обточил я ее на наждаке. Как-то так она стала выглядеть. Можно ставить на место. Надеюсь, не лопнет на том же месте. Снимал долго, мучился, а поставил в 3 секунды. Одел вот такую трубу на гранату. И с этой стороны кувалдой в 5 ударов забил. В прошлый раз я тоже мучился, снять не мог, но я как-то по-другому его все-таки снял. Там яма была, легче было. Здесь без ямы тяжело.
потому что нахожусь на работе. Сейчас собираю и проверяю, есть ли стук. Рулевую тягу тоже буду менять. Вот здесь тоже стук есть. И пыльник уже оборвался. Я его весной тоже герметизировал, так и не сделал. Начал ездить и так гоняю до сих пор. Вот эти до сих пор наконечники рулевые, вот как 5 лет тому назад и так ходили, так и ходят. Вот на них даже на пыльнике НОК написано. Гранаты родные и привод родной. 291 тысяча пробега. И ступица родная тоже. Или ступичный диск называется вроде. Следующая проблема по этой стороне. Болтается суппорт. И вот так вот и гремит. Сейчас попробуем его устранить с помощью пружинки. Сделаем два здесь отверстия с внутренней стороны и вставим туда пружинки от коробки передач Газели. Попробуем прижать. Привод сегодня у меня не болтается. Есть, конечно, это уже стук маленько в гранате, а влево-вправо такого нету. Ну, износ-то повышенный, уже сколько можно ездить на нем. Тем более он до сих пор родной. Приступаем. Снимаем сейчас. Отсюда вот откручиваем от суппорта. Можно, конечно, поменять направляющие. Они, наверное, тоже родные у меня уже стоят. Я туда, как он называется, термоусадочную это ставил. Термоусадку, в смысле, ставил, да. Вот у меня направляющие болтаются. Можно, конечно, выточить новые. Но надо найти токаря. В этот момент, хоть и на работе я, у нас здесь токаря нету. Так, все смазано. Резиночка слетает. Вот у меня вот такая пружинка от коробки от Газелевской. Ну, они, наверное, стоят дешево. У меня просто она была. Просверлил здесь вот на 8 отверстий. И мы их туда вставляем, чтобы не выпали. Так, на 8 выпадает, а этой стороной сейчас посмотрим. Вот она, встала на свое место. И здесь вставляем. Все, и на место все вставляем. Вот у меня термоусадка старая. На ней она так болтается. Все равно вибрации может меньше от нее, но все равно стучит. Здесь порвался у меня пыльник суппорта. Надо менять. Это надо заказывать. Пока литольчиком замазано, чтобы пыль, грязь не попадала. Так, что здесь у нас получается? Вот пружинки. Сейчас попробую включить свет. Опа, вот. Они упираются в колодку. От колодки суппорт отталкивается. Встает, получается, наискосок. И не дает суппорту болтаться. Вот он уже сейчас не болтается даже. Ну, сейчас соберем, проедемся. Посмотрим, помогло ли этот рецепт или нет. Но суппорт уже не болтается. Полностью вместе со ступицы начинает. Заодно решил здесь подварить эту дырочку. Ковырял, она вот такая большая оказалась. Здесь тоже какая-то трещина идет. Заодно сейчас здесь подварю. Начал варить, кончилась проволока. Вот такой проволокой самозащитной пользуюсь, порошковой. Но варит не очень. А так как я нахожусь на работе,
Привез свой сварочный аппарат. И приходится без баллона, без ацетилена. Купил вот такую проволоку попробовать. Плохо очень варить гнилые крылья, там что-то гнилье. А металл с металлом нормально варит. Но деваться некуда. Раз купил, приходится использовать и гнилье пытаться варить. Так, где у нее начало? Не понял. Она, оказывается, здесь под пленочкой. Вот такую латочку поставил. Антикор, конечно, пока нету. Антикор кончился, надо опять покупать. Потому что я с той стороны варил, с этой стороны. Сейчас буду разбираться, как у меня под полик попадает вода. Ну что, трогаем в прямом эфире. Это я забежал вперед. То, что я сейчас буду салон разбирать. Стука нету, щелчка нету. Так, выйдем на асфальт, еще раз попробуем. Обороты большие, аккумулятор скидывал. Заслонка не обучилась. Щелчок пропал. Так, теперь проверяем суппорт по кочкам. И суппорт перестал стучать. Ну все. Это камень попал по дну. Загнал машину в гараж. Сейчас буду разбирать потихоньку. Сушить салон. И буду разбираться, откуда ко мне попадает вода в машину. В прошлый раз я все это заваривал. Вот вода. Я ездил по воде. А откуда она попадает, непонятно. Я вставлю видео, как я варил вот эту переднюю часть и снимал крыло. Ну, полностью крыло снимал, фару. И вот здесь все проваривал. А может и не снимал. Заднюю часть я точно снимал. Разобрал салон. Вода вот так вот стоит. Сейчас буду вытирать. На улице идет дождик. Сушу. Та сторона сухая, а эта сторона мокрая. В чем дело, непонятно. Сейчас на ту сторону, наверное, потекло уже. Ну ладно, сейчас буду разбираться. Включил вот такую печку. Не на полную. И сушу салон. На этом всем пока. Продолжение следует.